Ёб твою мать, блядь. Вот это от души прям вкорячил. Вот олень. Да прикинь, он летел там как, с какой скоростью. Пап, ну подожди ты. Вон там еще одна разминута. Он шарашит, он жопа такая. Он пьяный, в ноль. Да не в ноль, это такая, ему подушкой вшкорячил, знаешь. Вон там еще как? Две, пап, ты прям едешь вот там, на него. Там побольше будет, чем две. Да. Бабе досталось. Так, спросим, помощь нужна? Братан, помощь нужна? Сейчас, подожди. Фиксированная камера. Лимит скорости 60. Ибо нехуй. А что, на красный тут? Да хрен с ним одна на красный. Смотри, справа такая же ебанутая за нами металась. Я думал, у нас сейчас воткнется. Видал, как это происходит? А, регистратор пригодился! Пригните ремень. GPS-система активна. Сигналил, ты чё? Я ж тебе сигналил, не выезжай, не выезжай. Я же увидел зеркало, ты чё? Съемка нужна, не? С регистрацией.
ехал, как ехал, так и ехал. Слышно, что на том фильме? Слышно, он и как начал тормозить оттуда. И так он и поехал, вот там и поместился, ёбаный ты в рот.
раньше за вас запустились? Заводится до сих пор. Вот она. Продал уже? Ад, ебать, нет. Это боже. Статья. Стой, по-моему, сука, это моя бывшая, ёпту. Положи на нее хуй. Это та, которая ты сказал, блядь, прикинь бы, если бы она делала минет, блядь, как это красиво бы смотрелось, блядь. А, да-да-да. А потом, там... когда я сказал, то, что это моя бывшая. Ну да, ну лицо ничего такое. Да нет, обидно то, что... Играли что-то совсем другое. Я не поняла. Видимо, это и породило свой интерес к политональной музыке. То есть к музыке. Что надо, А он раз такая. Я, говорит, боюсь туда ехать, потому что там... О! На себе, Саша. Вот Саня. Не подъезжай. Впереди, нет, впереди, видишь? Обещать надо. Мать, блядь! Ребята, авария на Катю. Все, встаем, встаем. После моста сразу же, у кого есть возможность, через парк выезжайте по пьяной дороге.
как тебе добраться до сокровища. Юноше вдруг все стало ясно. Старуха-цыганка ничего с него не взяла. Так что старуха, это, наверное, ее муж, тоже цыган, специально ее подослал, чтобы наплести стрекороба и выманить денег побольше. Но прежде чем Сантьяго успел произнести хоть слово, старик подобрал веточку. Нехуй нарушить.